Добрый день, дорогие друзья! Наше сегодняшнее видео называется «Природа изобретатель». Мы сейчас находимся в одной из деревень Красноуфимского района. Меня пригласили мои друзья, мои очень теплые люди, очень гостеприимные. И вот мы сейчас за чашкой чая, они рассказывают мне такую историю, что вот однажды хозяин дома вышел в огород прибраться, приготовить посевы, приготовить огород к зимовке. И видит под яблоней, вот внимание, он видит шишки. Понимаете как? Сосновые шишки. И он говорит, понять не может, откуда под яблоней взялись шишки. Понимаете как? Прошло время. Но может быть он как-то про себя подумал, кто его знает, может дети там как-то, соседские мальчишки, может, накидали. Опять же, зачем они будут кидать под яблоню кому-то шишки? Прошло время, он видит в огороде дятла. Большой дятел лесной, знаете, прилетает, что-то сидит на яблоне, что-то там делает. И он рассказал обо всем этом своему соседу. Соседу, местному жителю. И сосед ему говорит, да ты понимаешь, дятел-то не просто прилетает к тебе на яблоню, он приносит шишки. И он эти шишки вставляет между веток, понимаете как, и долбит их. То есть он говорит, твоя яблоня для дятла, это говорит как станок, шишка обрабатываемый. Понимаете как? Вы подумайте, как только природа может выйти из трудного положения, что оно создает просто. Это же не просто в голове у дятла. Это дятел, он связан со всей матушкой природой. Это как, вы понимаете, это как отдельный организм, это как интеллект, вы понимаете, который помогает природе, к сложившимся обстоятельствам, условиям. И вы посмотрите, как дятел. Вроде бы у него он постоянно долбит, у него головка стрясается. Может быть, мозг у него не такой большой, но он же догадался это сделать. К чему это говорю? Я как психолог, очень часто, когда мы работаем с клиентами, то мы очень часто встречаемся с ситуациями, когда человек осознает, что не то чтобы он не прав, он осознает, где у него какие-то, может быть, причины своих проблем. И он говорит, что я не могу по-другому, я привык так. Вы понимаете, как жить? Я привык, значит, терпеть, кто-то говорит, что он от этого страдает. Человек, клиенты, которые страдают от заниженной, от завышенной самооценки. И многие говорят, что я не могу измениться, я не могу вообще ничего сделать. И просто то, что сегодня мне рассказали в деревне про этого дятла, я понял, что это просто, вы понимаете, что это просто какое-то открытие, это какое-то откровение, да, которое просто дарит нам реальность, вы понимаете, дарит нам этот мир. То есть мы же, по сути, я понимаю, что да, нам порой сложно это сделать, но выход для всех для нас есть. Выход для всех для нас сегодня есть. И в этих сложных сегодня обстоятельствах даже выходы есть. Мы должны просто сами как-то трудиться, понимаете как? Но это кому расскажешь, что у тебя под яблоней шишки. То есть там должны быть яблоки, да ведь? Но их приносит дятел из леса. Он где-то их там, не тут же на дереве, он их распаковывает, эти шишечки. А он их приносит сюда. Это как вообще объяснить? И он, по идее, он понимает, он сделал другом этого человека. Он ему доверяет. Он принес ему в его огород яблоню. И он не боится, что он ему навредит. То есть он нам доверяет. Вы понимаете как? Поэтому и в нас, конечно, да, процессы есть, с которыми мы, может быть, поссорились. Но эти процессы, по сути, которые нам могут помочь, и с которыми нам, наверное, надо подружиться. Я как психолог говорю, да, что нам, наверное, надо с ними подружиться, нам надо вернуть дружбу с самим собой порой, для многих. И сегодняшний пример про этого дятла волшебного, про природу изобретателя, конечно, это вообще просто замечательно, это потрясающе, это мир,
который еще раз доказывает, что состоит из человека, матушки природы и, конечно, его Творца, нашего Творца. Спасибо всем за внимание.